Уважаемая Надежда Савченко, я хочу, чтобы вас освободили из плена Российской Федерации. Я знаю, как вам тяжело, потому что у меня, у меня папа служит в сборных Украины. И несмотря на ложь российских новостей и властей, я верю, что вы не причастны к гибели журналистов, потому что вас задержали за час до обстрела. Я верю, что вас освободят в 2016 году, несмотря на приговор суда. Вы настоящая патриотка Украины, и, на мое мнение, вас должны наградить пожизненной медалью. Россия не хочет, чтобы ее граждане видели и слышали, как вы поете гимн Украины. Я сам из Луганска, но сейчас я живу в селе Третьяковка, что в Луганской области. У нас в Луганской осталось все, от дома до бизнеса. Я буду писать вам письма. Путинская пропаганда действует и на некоторых Украине. Надежда Савченко, герой Украины. Слава Украине! С днем рождения!